If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name of love, name of love, in the name of love, name of love, in the name of If I told you we could bathe in all the lights, would you rise up? Come and meet me in the sky. Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. And it's all in the name of love. In the name of love, name of love. Будем так снимать. Короче, мы же ходили на пляж. Вот. Вовка решил обратно нам. Вовка решил, да? Ну ладно, пошагать просто обратно. Да. А там еще Настя. Настя провожала. Пока будем идти, я вам расскажу, как мы туда шли. Мы шли спокойно. Сначала нам не хотели калитку открывать нашего пансионата, а потом мы шли около кабанов. Все таки, ой, типа кабанов нету, бла-бла-бла, ку-ку-ку. И тут кабаны. И мы, как бархат понес, голопедрищами, а бархат понес, я такая спокойно. Такие кабанчики на нас нападали. Вот. Вот так вот. Вот тут. За забором были кабаны, когда мы шли туда. Они всякие бессмертные, а у меня бархат голопедрищем проскакал. Ой. Фокус. Нет, фокус. Без фокуса. Все-таки у меня будут кабанчики. Они, кстати, на калитку прыгали. То бишь на забор. Ой, ну пусть фокусируется. А вот. Хотя, мне кажется, опаснее идти так, чем верхом. Хотя верхом тоже страшно. Вот по такому вот по такой бяке бархат протащил галопом. Хотя я немножко рада, что это не асфальт, потому что как бы земля мягкая и ничего такого плохого не случилось. Вот. Поэтому вот так вот. Пацаны, твою мать! Твою мать! Пипец. Все видели, да? Смотрите. Ой! Свиньи! Мигелюшки! Так большие. Какие? Понятно. Животные. Пойду-ка я. Классные какие. Name of love. In the name of Я подумал на звук и испугался, дернулся.